Вітаю, шановні друзі! Це проект інтерв'ю дня на першому міському. Моє ім'я Микола Малкович. і Сьогодні ми поговоримо з вами про діяльність однієї організації в нашому місті та поза його межами також. Почну з того, що буквально в неділю я своїми очима побачив, як якісь чоловіки в якихось футболках щось збирають для кого, що не було мені зрозуміло, тому я трошки дізнався в людей, що відбувається. Виявилося, що це волонтери центру Альтера. У кривому розі збирають допомогу, продуктову допомогу людям із певною залежністю. Сьогодні в нас Олег Лунека, представник цього центру. Центру відновлення особистості для алко та наркозалежних Альтера Кривий Ріг, консультант з хімі... консультант з хімічної залежності. Вітаю вас. Здравствуйте, Ніколай. Я хочу вас одразу поправить. Ми збирали угу. допомогу не для людей, а для залежних людей. Ось тобто, так. У нас е, ми займаємося як діяти наркозавісимом. и угу. алкозависимым також ми займаємося. разными общественными мероприятиями. То есть сейчас мы собирали помощь для семей, которые находятся в сложных жизненных обстоятельствах. Mm -hmm. Допустим, полтора месяца назад мы собирали помощь для детского дома, криворожских детей сирот. Mm -hmm. вот. То есть нам предоставляют, вот сейчас мы для них, для детей с тяжелыми семьями, то есть нам предоставляют адреса социальная служба по вопросам семьи, детей и молодежи. Вот. И і ми этим адресам потім завосимо э, набори продуктів першої необхідності. Mm -hmm. Тобто, вот отак ну, Я перепрошую тоді за інформацію да, э, на коректно надану і у вас, і у наших глядачів також. Mm -hmm. э, давайте продовжимо. Буквально розкажіть, будь ласка, трошки верхівку ми побачили, так э, із назви вашого центру виходить якась інформація про вас. І э, з того, що ви щойно перерахували, теж можна якусь картину собі створити в голові mm -hmm. в уяві. Але Хотілося б більш детальніше скажіть мені, коли було засновано цей центр, і на протязі якого часу він взагалі діє у нашому наприклад, місті. В вашем конкретному місті, в Кривому Росії, ми вже існуємо більше готин. Центр Альтера це названня альтернативу употребление. Тобто, що ми допомагаємо людям знайти альтернативу, так як люди. находят в этом естественно удовольствие и живут этим. Мы помогаем найти им другой путь в жизни и получать также удовольствие жить полноценной жизнью, быть полным членом общества, достойным членом общества без употребления. Вот в вашем конкретном городе, как я уже сказал, больше года, а вообще организация существует больше пяти лет. У, -у, -у. У нас филиалы находятся как в Николаеве, в Одессе. Также мы входим в международный антинаркотический союз Реванш. Центра якого знаходяться організації, знаходяться, в принципі, по всій Україні. Це Вінниця, Харків, Київ, Житомир, Суми. Ну, практически в області. широка географія да, в масштабах да. України. У вас це зрозуміло. Вже тепер давайте поговоримо, на яких засадах діє організація, тобто як вона була створена і як. Потрапити людям, які бажають вилікувати себе, скажімо так, або виправити буде точніше, мабуть, сказати своє положення у суспільстві і у своєму житті. Ну то, як відбувається цей весь процес? Люди к нам приходять добровольно. Мы работаем с их желанием, у нас работают в центре психологи, психотерапевты работают, работают консультанты конкретно по химической зависимости. И мы работаем не с физической проблемой, не с физической потребностью организма в употреблении, а конкретно с желанием человека. То есть постепенно с помощью разных мероприятий, разных групп доносится информация о вреде употребления. Мы доносим человеку, что с ним происходит, какие эмоции он испытывает когда с ним произошел отказ от употребления. То есть, чему его, ну, что ему ожидать и как ему дальше двигаться для того, чтобы нормально существовать в обществе и в жизни. Как бы. То есть вот на, на такого плана. Мы помогаем людям, мы прививаем им это трезвый досуг, удовольствие от трезвого досуга, полностью без употребления. Как им справляться со срывами, справляться с тягой, с потребностью организма, так как все равно остается у зависимых людей остается мышление о том, что они могут контролировать употребление. На самом деле это миф. Но его невозможно контролировать. Рано или поздно человек все равно скатится в ту же, ну, грубо говоря, яму. Так, тут я з вами погоджуся, хоча я не експерт зовсім у цих питаннях, але практика показує, що дійсно у більшості випадків так і трапляється. Да. Так, давайте тепер поговоримо наскільки розширився взагалі контингент і вплив о, вашої організації на людей, які потребують у цьому плані допомоги. Мається на увазі і психологічної, можливо, там психофізичної. Також о, давайте. Чи трошки цей вектор розкриємо? Тому що цікаво 5 років ви існуєте, і яка тенденція? Чи більше людей, чи менше? їх? Ну, конечно, стало воді постепенно рост залежних людей стал рости, Это, на це повлияло і лояльне отношения. К распространению наркотиков. Я не могу сказать лояльно, там прогресс сам дал возможность людям это закладки, это нет нужды искать место продажи, достаточно просто зайти в интернет и найти адрес, и вам принесут прямо под дом, оставят это все, и вы выйдете спокойно это заберете. Это может сделать любой человек, у кого есть смартфон в том числе ребенок. Очень сильно повысилась наркозависимость среди детей вот, подросткового возраста. Он опустился до 12-11 mm -hmm. лет, то есть уже в таком плане. Мы в этом плане тут вообще бессильны. Мы не можем участвовать в лечении детей. То есть человек должен сам за себя отвечать и к нам прийти с этой проблемой и согласиться на лечение. Мы как бы тут бессильны. Ай, извините, пожалуйста, я хочу втрутиться трошки. А если родители, они я есть опекунами до певного возраста, так? Да. чему они, если я сейчас не тем, то там тем до менее, 14, хотя бы, пон... років. Можно таких детей приводить под опекуванием батьков? Ну, вы же понимаете, тем не менее, тут очень много тонкостей. Mm -hmm. Это дети, это родители, которые, ну, они несут ответственность полную. Мы не можем брать на себя ответственность за этих детей, как бы. То есть это не настолько... Мы не настолько имеем полномочия вот в, этом, в этой именно области. Вот, поэтому э, очень сильно, конечно, вот за эти пять лет очень сильно э, стали популярны вот эти вот наркотики, это соли, амфетамин mm. очень стал распространен. Раньше более опиаты были, раньше более было больше алкоголиков, опять же меньше было психических больных э, людей, которые психически начали терять э, ориентацию и в жизни, как бы, потому что даже допустим употребление марихуаны сейчас заменяют употребление курительными смесями, которые являются те же, теми же самыми психотропными препаратами и людей сводят с ума такие наркотики. А если вы как бы в курсе там какое-то время назад около 8-9 лет был в Верховной Раде принят закон о том, что люди с психическими заболеваниями должны сами принять решение о лечении, нет принудительного лечения для больных психических людей. Вот из-за этого возникают все вот эти моменты сложности, поэтому в основном сейчас центра работают в открытом формате. То есть человек сам должен прийти, сам захотеть. У нас есть только, допустим, с нашей стороны мы можем мотивировать. Мы стараемся максимально мотивировать человека, направлять. Это довольно сложно в некоторых моментах, но мы справляемся с этим. То есть объяснить человеку и то, что он у нас будет находиться, у нас нормальные условия, у нас дом около реки находится в Лазоватке. И у нас ребята пытаются и выдыхать, кроме психотерапевтических групп, на которых они работают ежедневно. И мы, естественно, параллельно пытаемся объяснить, что его ждет после того, как он откажется от употребления. Потому что, к сожалению, как бы так сказать, с грустью могу сказать, что наркозависимые люди это по, большому, по большой массе очень талантливые люди, которые действительно могли бы много чего добиться в жизни без употребления. Но вот, вот этот вот маленький моментик, это горе от ума, грубо говоря, Когда цей маленький момент, як збивають з путі, людина уже просто двигається по теченню, не питає ніяк становитися і прирвати употреблення, так на про великий жар, я тут теж можу, можу з вами погодитися, особливо в розрізі того, як розповсюджуються сьогодні подібні речовини, і наскільки вони стали відрізнятися, і наскільки вони шкідливіші стали для людини, тому що. те самі солі, так, як їх називають, це взагалі, просто якщо не бачили жодного документального фільму включить себе документалку, вы все побачите, друзья, и вызову родить своих детей, своих близких, ведь этих моментов. Так, продолжим, mm. Ложа. Соли ⁇ это очень сильный психотроп, точно так же, как и курительные смеси. Uh -huh. Люди его употребляют абсолютно разными способами, как перорально, так и инъекционно, курят их. Это все постепенно приводит человека к шизофрении. Это так, параноидальная звичайно. шизофрения, это... И люди у них начинаются галлюцинации со временем. Но это страшные вещи. И я как бы с этим сталкиваюсь. К сожалению, что мы постоянно сталкиваемся с последствиями этого. Mm -hmm. Сейчас вот хочу как бы тоже анонсировать 20 числа вот по всей Украине вся, весь международный антинаркотический союз реванш проводит акции во всех крупных городах по закрашиванию в день перед Днем Независимости в цвета государственного флага, в лозунги нашего государства, закрашивать адреса вот этих интернет-магазинов, которые производят эти закладки. Потому что мы, я же говорю, мы сталкиваемся вот с последствиями. Мы не можем, нету законов, нету нет нормального противодействия вот этому распространению. И да, с нами сотрудничают и сотрудничают и сотрудники по управлению по борьбе с наркопреступностью, и национальная полиция, и многие другие общественные организации. Но этого, к сожалению, недостаточно. Появляются опять новые надписи. Иногда мы сталкиваемся с обыкновенным как бы, маразмом, когда люди говорят, что вот вы закрашиваете это, вы наносите краску и портите как бы, вид здания. Хотя mm -hmm. там уже ну, оно изрисовано названиями там, конкретно адреса. И это смешно, как бы слышать это. Поэтому ну, мы тут... вот решили провести во всех крупных городах, решили провести вот такую вот акцию. Она будет проходить повсеместно максимально. И, uh -huh. естественно, с общественными организациями нам дали разрешение провести и в Кривом Роге, и в Металлургическом районе. Вот Я думаю, что все будет хорошо вот в этом плане. Uh -huh. Это мы вот встречаемся в 10 часов возле цирка 20 августа. Все ну, треба запам'ятати. А щодо маразму, як ви висловилися, то тут все мені здається просто вся справа у тому, що звужений досить взагалі огляд і обсяг інформації mm -hmm. е е так стосовно життя деяких людей, то проблема. Проблема набагато більша ніж будь-яка залежність, тому що якщо людина не розбирається у чомусь, то їй нічого нового не хочеться, і вона не розуміє взагалі звідки воно береться. Да, тут я з не согласен. По так а, наразі, скільки людей в вашому центрі ту. Криворізькому саме відділ, відділенні знаходиться і отримує допомогу? Ну, робоча група, це є психотерапевтична робоча група, це 12, 15, 17 людей. У нас ще в центрі 15 людей знаходяться, які uh -huh. проходять курс лікування, И ну мы видим очень хорошие результаты. Вот мы ходили, нам очень помогают опять же для проведения трезвого досуга. Мы благодарим и мультиплекс, который нам предоставляет билеты для того, чтобы мы водили ребят. И у нас вот позавчера у нас был показ фильма. Мы ходили вот все весь центр, ходил на показ фильма "Круиз по джунглям". Все mm -hmm. получили огромное удовольствие. Но это как бы очень важно, чтобы люди ходили проводили так время, радовались, смеялись. Это для этого это все закрепляется, и потом человеку нет нужды для того, чтобы расслабиться, опять идти в употребление. И у нас вот мы очень довольны вот нынешней группой, мы довольны, как у нас идут дела, как в принципе 50-60% у нас находятся в ремиссии как минимум людей, к нам обратившихся. Вот за вот этот период, за полтора года, что мы находимся, работаем в Кривом Роге. А скажіть мені, будь ласка, ось виходячи з того, скільки людей взагалі вже отримали допомогу у вашому центрі, давайте трошки змістимо вектор нашої бесіди на такі центри, які не є легальними, працюють на якійсь тіньовій основі, без якого будь-якого правового взагалі поля, в якому це можна було пробити, там де людей отримують без їхньої волі, і вони там більш мені здається так калічаться, аніж отримують допомогу. Умову, але вони якийсь період без наркотичних речовин або речовин, які змінюють стан, так знаходяться, потім виходять. І чи потрапляють до вас такі люди з таким досвідом і наскільки відрізняється? Чи усвідомлюють вони взагалі після тієї прожитої ситуації, що можна ось таким чином змінити? Конечно, у нас есть и такие ребята. И действительно, я с вами соглашусь, это наносит определенную травму на человека. Он, он не занимается своей зависимостью. У него нет условий для того, чтобы заниматься проблемой зависимости. Он в этом центре находится как бы в в тяжелом психическом состоянии ему тяжело как бы сосредоточиться именно на проблеме. И да, действительно, это иногда, это несет вред, ну, чаще всего. Мы стараемся максимально создать комфортные условия. То есть человек должен чувствовать себя спокойно, вот когда, он, когда он говорит о своей проблеме, о зависимости, чтобы он мог высказываться, выговариваться. Это очень важно. То, что лежит у него на душе, то, что его беспокоит. Мы же как бы работаем не только с зависимостью, а и с дефектами характера, которому человека, человека толкают на употребление. И, конечно, я соглашусь, что такие центральные ну, это не очень хорошо, не очень правильно. Но изначально они уже как бы сейчас их все меньше и меньше, их практически уже они их закрывают и им не дают работать. И опять же, люди хотят больше обращаться вот в такие центра, как наши, как есть другие организации, которые также работают по Украине. Я вообще имею в виду. Вот, чем там, где были центра, это больше 10-15 лет, где били людей, где они подвергались физическим наказаниям и так далее и тому подобное. Я не могу комментировать вот именно вот это неправильно однозначно, но изначально, так как изначально это были люди, которые устали вообще от зависимых, вот я знаю, что в Москве это движение пошло еще в 90-е годы с Москвы, когда люди просто устали от людей, которые наркозависимые, они, да, приковывали людей наручниками к кроватям, это вот все есть в интернете, этот человек сел на пожизненно или там на 25 лет я не помню. И, конечно, вот такое вот отношение это неправильно. Они вот таким образом старались остановить, то есть употребляющих людей, которые по сути по сути, как бы сбились с пути и ввели неправильный образ жизни. И просто это действительно не имеет никакого толку, не имеет никакого смысла. Человек, выходя из этого, у него идет, опять же, компульсив на употребление. Для того, чтобы забыть все вот это произошедшее с ним, он пытается максимально начать употреблять, и из-за этого скатывается еще глубже в эту яму. Поэтому, конечно, человек должен выходить из центра, не перекрестившись и сказав, слава Богу, как бы все для меня это закончилось, а выйдя воодушевленный, вдохновленный как бы новой жизнью, что я остановился, я могу начать делать новые шаги, как бы, и все. И, то есть он должен быть в хорошем расположении духа. Если он выходит угнетенный, это идет только во вред. Так, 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 так. Хочу лежу, вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали. І ще раз хочу, щоб ви наголосили на тому заході, який будуть 20 серпня проводити. І якщо люди зараз шукають якусь альтернативу, будь ласка, у вас є можливість звернутися. Так, да, э, да. я, во-первых, хотів би ще раз, не ще раз, просто хотів би від нашої організації виразити зобов'язання всім криворожанам. И всему городу по случаю смерти мэра города, э, к сожалению, это совпало вот вместе с этой акцией. И мы, да, мы будем проводить акцию, мы постараемся изменить наши лозунги, э, чтобы как бы упомянуть и э, э, мэра города. И акция будет проходить в металлургическом районе 20 августа в 10 утра мы встречаемся возле цирка. Если ребята, которые хотят обратиться просто за помощью в наш центр для того, чтобы остановиться в употреблении, начать новую жизнь, родители, родственники, которые хотят помочь, вы можете обращаться по телефону 067 819 2305. Вот наш центр Альтера, он есть и в интернете в том числе. Поэтому обращайтесь, есть, всегда есть возможность остановиться, не стоит никогда, вот я вот хочу сказать напоследок, что не стоит никогда опускать руки, всегда есть возможность обратиться, начать новую жизнь, и никогда не нужно смотреть, что я вот скатился, и все, вот мне вот умирать, и как бы надо всегда пытаться бороться, мы в этом поможем, мы в этом поддержим, поэтому обращайтесь, спасибо. Так, дякую вам дуже, Олеже. Олег Лунека, друзі, представник центру відновлення особистості для алко та наркозалежних, який має назву Альтера, і працює у нашому місті. Також був з нами сьогодні на ефірі. Про акцію ви почули. Я думаю, що якщо є бажання приєднатися і запобігти розповсюдженню, все ж таки наркотичних речовин у нашому місті, давайте це зробимо. Дякуємо вам за увагу. Ви дивилися інтерв'ю дня.